Вот разобрал вторую сторону, снял колесо. Такая же история. По суппорту бьешь. Гул стоит, пиздец. Люфт какой. Буду делать так же, как с той стороны. Сейчас кронштейн сделаю. Захвачу на пружинку. Вот кто тоже не может понять, что долбит, имейте в виду, что с обоих сторон может долбить вот так.